Так, ребят, вчера вам показывал 20-й диск с проточкой. Сегодня привезли еще один такой же самый диск, тоже с повреждением. Переделали его, проточили, сейчас покрываем его порошковым лаком. Готовый результат покажу в конце. Показываю готовый результат 20-го диска. Возобновили проточку и вскрыли лаком. Диск остался под родным цветом. Вот такой результат.